Доброе утро. Сегодня у нас, смотрим, минус 11 на улице. Холодно, будем заводиться. В этом двигателе работает вот эта штучка, перепускной клапан. И вот как двигатель работает и какое будет тут давление масла при морозе минус 11. Запускаем. Обязательно ждем, чтобы прогрелись свечки. Первый пуск. Машина еще не пускалась. Пустилась отлично. Центральная лампочка потухла. Так, давление масла у нас 4,5, 4,6, 5,3, 5,4. 5,4 бара. Вот такое давление. По мере прогревания двигателя давление масла будет падать. Еще раз, минус 11. Видите? Минус 11. И здесь работает вот такой вот перепускной клапан. Соленоиды уже 3 года на этой машине все удалены.